то, что происходит сейчас уже не с российской, а с украинской стороны, трудно назвать успешными действиями. Мы пытаемся вести эту информационную войну при помощи симметричных действий. Вот в Крыму отключают украинские каналы, мы отключим российские. Вот, значит, там трудности с пребыванием журналистов. Вот и мы их, журналистов-провокаторов, там из Днепра или из Донецка выгоним. Это заведомо проигрыш путь. Дело в том, что российские медиа, они действуют на чужой территории, они действуют с чужой аудиторией, им легче. Для украинских медиа тут все свои, ведь эти вот чужие это тоже граждане Украины, и таким образом тоже нужно с ними работать, их нужно перетягивать на свою сторону, а вот такими прямолинейными действиями их не перетянешь. То, что происходит в крыму то что происходит на востоке украины это результат того что значительная часть людей считает что их точка зрения не презентует, не презентирует медиа кстати ничего что пороз я, по я мужа украинская мы не однаково. да okay. да да значит э, э, дело в том что э, мы действуем по логике войны, а в данном случае у нас противник, э, нет противника, потому что вот эти вот так называемые чужие это тоже наши граждане. Кроме того, э, значит, э, я хотел бы. Э, какой выход тут? На мой взгляд, выход в том, чтобы. Э, представлять интересы, представлять интересы тех, кто живет на востоке и э, на юге Украины. Эти люди должны видеть, что к ним прислушиваются, что их взгляды артикулируются, они представлены их представители в медийном поле, они граждане этой страны. Они не должна к ним инвективная лексика применяться. Вот эти вот все титушки, революция, надо об этом забывать. Это те же люди, которые выходят с какими-то своими требованиями. Они заслуживают на то, чтобы их требования были артикулированы, потому что они тоже граждане этой страны. Сейчас приближаются президентские выборы, мы за оккупацией Крыма как-то забыли об этих выборах. А эти выборы это очень важная проверка на демократию. Эти, вот, восток и юг Украины, он тоже должен увидеть, и он имеет на это право, что вот, идет честная конкурентная борьба. И вот в этой борьбе победитель, он одержит победу действительно при равном доступе к избирателю. Еще хотелось бы сказать, вот в этой вот войне информационной, медиа забывают о том, что они медиа. Забывают о базовых стандартах, а аудитория этого не прощает. Когда в эфир или на газетные полосы идет информация со ссылкой на социальные сети, это недопустимо. А потом эта информация часто оказывается ложной. Я тут это, конечно, и... Смерть Януковича, якобы смерть. Ну и кроме, кроме того, вот буквально по всем медиа прошло э, отучение украинских каналов в Севастополе со ссылкой на страницу в Фейсбуке. Такие вещи, коллеги, недопустимы. Дозвониться в Севастополь, найти там контакты и выяснить, так это или не так, но ну это же элементарная работа журналистов. Я не знаю страны, где бы вот таким образом относились к своей аудитории и к своей работе.